Ладно, вот что я слышу. Я слышу «нет». Я слышу «уйдите». Я слышу «простите», все верно? Мы не можем сделать то, что вы просите. Простите. Скажи, Набил, проблема в морали или, может быть, в финансах? Проблема в морали. Вот как, значит, ты морально против сделки. Да, простите. Прошу, уйдите. Значит, все верно, я услышал. У нас иные моральные взгляды, чем у покойного коллеги. 1 для теста и 4 для использования. 4 снука? Нужно больше денег. Будет вам больше денег. Это звуковой дематериализатор, больше известный как снук. Для зеленых террористов 21 века. Чистое разрушение. Никакого загрязнения. И кому мы их продадим? Китайским экстремистам, чертовым французским баскам мне плевать, лишь бы у них были деньги и желание их использовать. Не копить их, не запугивать. Это все равно, что дать пистолет 6-летнему ребенку. Не знаешь, чем все кончится, но уверен, что это попадет в газеты. Опять война. Ну, во что ты веришь, Уэйд? Я полагаю, что в оружие и большие сиськи. Еще мне нравится авиашоу и пиво. Мы спасаем страну, Уэйд. Делаем все это на благо Соединенных Штатов Америки. Я родился в Квебеке. Ладно. Тогда мы спасаем Северную Америку. Ой, простите. Мне нужно, чтобы вы зарядили это устройство прямо сейчас. Экстремисты будут наказаны за разрушение великого порта Вы Лос-Анджелеса. сумасшедший. Я изобретаю глобальный конфликт, который наконец-то восстановит порядок на этом голубом шаре. А теперь поджигай петарду. Пуэрто-Рико. Все готово, сэр. Начинай. Пароль. Пульсар. Что за пульсар? Что ты знаешь о космических тахионах? Ничего. Что-нибудь о теории струн? Ничего. О сингулярности? Ничего. Тогда лучше продолжим.